Далее к нам присоединяется политехнолог Тарас Загородний. Тарас, здравствуйте, рад вас да, приветствовать. Да, приветствовать. Ну что, снова зраду мы находим, да, в Украине для нас это, конечно, обиднее, чем для остального это, цивилизованного мира. Мир это, это поздравление. Это поздравление. Зачем было дразнить весь цивилизованный мир? Как вы считаете? Ну это же США, это же политика США, они же будут ну такое вот демонстрация. Я думаю, что это больше проблемное поздравление для России. Почему? Потому что это как раз вот сигнал Китаю о том, что нужно ли им вообще сохранять Россию в таком виде, если они так будут рифовать США. Поэтому я бы так особо великих истерик по этому поводу не делал, потому что нас должна интересовать конкретика. А катают ли истерики нам по поводу того, что идут удары по МПЗ? Нет, как это делала предыдущая администрация катает ли нам истерики по поводу того, что уничтожена треть ядерного арсенала? Нет. Катает ли нам истерики по поводу того, что впервые за всю историю, ну, наверное, существование американских самолетов F-16, они были применены на территории Российской Федерации? Нет, да. По поводу, там вот часто тоже зрада идет, по поводу того, что они перекидывают на Ближний Восток. Ну да, у них сейчас приоритет Иран, вот. Я думаю, что там будет удар по Ирану, и там будут э, усиленно месить эту страну, которая по удивительному течению обстоятельств является союзником в России. Э, поэтому мы должны мыслить конкретными вещами. Вот. Говорить могут все, что угодно. Нас интересуют э, конкретные вещи и конкретная помощь. Если она присутствует, то пусть говорят дальше. Э, вот. Я не вижу просто разницы между предыдущей администрацией, которая, наоборот, делала. Красивые слова рассказывала. Украинцы, к сожалению, любят красивые сказки слушать. При этом и недопоставки оружия были, да, и запреты, и удары по территории России были. И истерики катались даже по ударам по НПЗ и так далее. Я сторонник конкретных вещей и конкретных, конкретных дел. Слова это слова, которые греют воздух. Нас должно интересно. Ну, конечно, мы об этом всегда помнить будем, потому что то, что заявлялось, вот, и напоминать Соединенным Штатам Америки. И вообще конкретики должны заниматься. Ну, например, вот Вучич приехал в Одессу, да, у нас тут тоже начали качать раду, ну как вот про российский политик, про российская страна, ну и так далее. Ну, приехал Вучич, не подписал документ, сказал, что он не, не предаст Россию, да. Но при этом мы знаем, что Сербия поставляет оружие Украине. Так у меня вопрос, мы что будем, нам оружие нужно, которое убивает русских, да, или просто то его отношения с Россией? Потому что мир достаточно не такой примитивно черно-белый, как часто думают украинцы там, зрада-поремога. Нас интересуют конкретные вещи. Поставки оружия и дополнительные удары по территории России. Вот все, что нас должно интересовать. собственное производство собственного Еще напомню, что Вучич пообещал отстроить минимум два украинских города. Да, да. Такое переобувание такое интересное. Кстати, некоторые эксперты это объясняют тем, что разведка все-таки сообщила Вучичу о том, что массовые протесты против него были организованы Российской Федерацией. И, возможно, поэтому он сейчас не ну смотрите там цинизм ситуации в том, что они берут тоже энергоносители ну, по сниженным ценам с России производят боеприпасы и продают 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 но там ну там, давайте там там хитроватая схема они сербы продают а, а, это третьим оружие, странам это. которые продают да и делают вид, что они не понимают, зачем эти третьи страны резко, резко им понадобилось, ну тоже имейте понимание, но не могут они все проконтролировать в этом мире. Движение оружия. Конечно, не могут. Да, я вообще я, я понимаю, да. что особенно оружие, конечно же, крупногабаритное, невозможно проконтролировать. Ну это особенно сложно со стороны, которая это не сложно. Имеет к морю. Если вы к выходу к морю. Поэтому мы должны, как бы, я спокойно отношусь к всем этим реверансам, я не катал таких больших истерик, mm -hmm. но помнить, конечно, мы это будем, все остальное. Нас интересовать должна конкретика производства собственного оружия и удары по территории России. Поэтому э, я думаю, что, опять же, я еще раз напомню, что то, что, то, что делаешь сейчас с Трамп, это как раз он, попытка следовать политике, э, политике США последние 150 лет. Это спасать Россию, это такой народный вид американского спорта. Не это дать ей развалиться, Россию. то, чем занимались во да, да. время развала Советского а, Союза, а, то, если... чем занимались после 17 -го года. А после, а после нападения на Грузию, кто кто простил Россию? Обама, Байден, кто встречался с Медведевым после 2009 года и ходил позорно с этой кнопочкой перезагрузка отношений. А вопрос, а сколько раз встречался Обама после аннексии Крыма? с Путиным. Много раз встречался. Он легализировал фактически аннексию. А чем отличались преступления Путина на Донбассе и в Крыму 2014 года, то, что он делал сейчас? Разве то что, то, что масштабами. Поэтому я думаю, что ну, следует такой этот... Но опять же, я, я не вижу со стороны протестов, со стороны американской администрации, то, что Украина продолжает уничтожать э, инфраструктуру России. И даже этой ночью продолжала это делать, поздравила yeah. москвичей, жителей Московской области тем, что разнесла один из ключевых заводов их ВПК в Подмосковье. Вы, вот хорошо, а в этот раз они могут не спасти Российскую Федерацию? Как вам кажется, да, может я, ли я. в этот раз, вот этот день России, стать последним, ну предпоследним, например? Так она не спасаема сейчас. Почему? Потому что, смотрите, Советский Союз, Советский Союз распался в более, более стерильных условиях. Никто не хотел распада Советского Союза. А сейчас вот, очень многие хотят видеть голову России. Да? Причем не, не, не где-нибудь, а где-то на плахе. То есть Украина, само собой. Тут вопрос Европы, в первую очередь, они примут решение, наконец-то уничтожать Россию или нет. А Китай, если дальше увидит попытки сближения России с США, тоже вопрос, зачем им Россия в нынешнем виде. А Турция, у которых есть тюркский мир, и который им интересен да, вот, в более форматном таком вот понимании. Вот и так далее. Поэтому дальше тут зависит, если не дальше под санкциями будут находиться и увеличиваться санкции, перекрытие там Балтийского и Черного моря. Это тут вопросы, а кто вообще их спасет и как они вообще будут, ну, в каком формате они вообще будут. Интересно, да, сколько стран еще уже сейчас планируют прирасти территориями? Ну, Китай то понятно. Вот, Понимает ли это в Кремле? А, а готовятся ли они к такому исходу событий, как вы считаете? Но Путин, наверное, ну этот что обезум... обезумевший, наверное, и не верит. Но его окружение они понимают, чем это может закончиться? Все? Ну, я думаю, что окружение где-то начинает понимать, но, будет, но пока Путин живой, он будет продолжать крутить эту шарманку, эту мясорубку, потому что по многим причинам он не может остановиться. Это и вопрос его физического выживания. Вот. И это вопрос, ну, ну вот предположим, они останавливают войну. Что делать с миллионом людей, которые привыкли воевать, убивать? Да, это значит, надо начинать новую войну. Что делать с экономикой, которая без военного заказа никуда не двинуться не сможет, потому что санкции никто так быстро не снимет. И много чего другого. То есть, как бы, там, ну, вот, вот вы правильно говорите, что это вообще может быть последнее поздравление Рубио э, с Днем России, либо то, что сейчас мы считаем Россией. На сегодняшний день полузадушенная санкциями э, Российская Федерация, да, несущая потери сейчас и в тылу. В результате э, санкционной работы Вооруженных сил Украины и наших, наших спецслужб, Россия все равно декларирует, что готова воевать пожизненно. Да? Мединский об этом бредил недавно, причем дважды, э, ну и Путин неоднократно об этом говорил. А, а силы у них есть, вы еще и экономист очень хороший. Вот, ну, ну, математические какие-то экономические расчеты. О чем говорят? Ну, смотрите, давайте так. После падения цен на нефть, то, что стало возможным исключительно при нынешней администрации, еще раз говорю, потому что у Трампа политика ликвидировать всю эту зеленую повестку дня и качать больше нефти. Только при Трампе упали цены на нефть. Мы видим, что это реально приводит к падению вот уже бюджетных ассигнований. Дальше, после того, как были нанесены уже удары, в первую очередь, дронами по Усть-Лугу и Новороссийску сократился экспорт нефти российский на 15% в начале этого года. То есть это все ведет к сокращению, конечно, их ресурсной базы. Вот. Дальше, что мы должны понимать? Мы должны понимать, что, конечно же, пока в таком режиме, если дальше оно будет тлеть, они еще смогут дальше финансировать дополнительный рекрутинг людей, которые приходят на фронт. Поэтому Наша задача, наша задача сильно ускорить эти процессы. Это, как я вам сказал, это блокада портов новороссийского и Балтийского моря, да, там, по крайней мере, либо европейцы должны это делать, либо не замечать каких-то дронов, которые э, хулиганят, например, в Балтийском море и почему-то топят пустые танкера, да, которые там пытаются пролезть в, этот, в, в, в Балтийское море, например, да, вот. Дальше Украина должна организовать паралич железнодорожного транспорта. Вот технологии, то, что показали СБУшники, вполне может быть масштабировано на железнодорожном транспорте, на автомобильном транспорте и касаемо воздушного сообщения. То есть мы должны комплексно подходить к этому вопросу. Тогда у российской экономики просто шансов не будет. Тогда они, ну смотрите, вот вопрос: а что будет, если будет парализован железнодорожный транспорт, например, в европейской части э, э, России? Это значит невозможно перекинуть войска, невозможно перекинуть технику, невозможно перевести достаточное количество товаров гражданского назначения и много чего другого. То есть мы должны мыслить не то, сколько они еще продержатся, а что мы должны сделать для того, чтобы это их невозможность ведения войны закончилась, например, к этому к концу этого года. То есть вот такими категориями мы должны мыслить. Ну, пока, наверное, мы работаем в правильном направлении, да, и да. А... Да, и затрудняем. Вот смотрите, да, империи всегда выживают за счет прироста новых территорий, раздуваются до немыслимых каких-то размеров, и затем уже размер этой империи становится их ахиллесовой пятой. И Украина, по-моему, начала это понимать и уже успешно по этому, в этом направлении работает. Последнее обострение Путина, Тарас, он, заявля... он снова угрожает ядерной триадой. Сегодня какого-то деда вы вытащили из забытия, вывели из комы на 20 минут, чтобы он сказал, что... Зубы сломают все враги, вся эта свора, ну, то есть мы mm. с вами, наверное, да, и Европа mm. а, об их ядерную триаду и заговорил об увеличении сухопутных войск. Это угрозы на Европу рассчитаны. Ну, это на всех рассчитано. И обратите внимание, не сам Путин это делает. Ну как обычно, которого не жалко. Знаете, mm. взяли. И обратите внимание, после смены администрации что-то нет таких угроз ядерной войной. Речник, кстати, в Украину прилетел при Байдене. А сейчас как-то они не сильно угрожают, хотя до этого были угрозы каждый раз, потому что они не понимают, какая будет реакция администрации Трампа, куда он может качнуться. И поэтому, поэтому в данном случае мы должны понимать, что, конечно же, снова будет угрожать, но опять же, если бы россияне понимали, что применение тактического ядерного вооружения решила бы все их проблемы в один раз за один присест, условно говоря без последствий без них. они бы давно это сделали но они знают что последствия будут и категорически против этого выступают все страны э, ядерного клуба то есть ядерного удара мы не ждем путин его боится больше всего наверное. Э, ну потому в, что в, в первую войне. очередь против Китая против хорошо Китая, потому, а как им да. А как ему тогда повышать ставки? Ведь сейчас он как раз вот стоит а, на том рубеже, когда ну, необходимо ему повысить ставки. Правильно я понимаю? Ну, а повышать получается заявляет, и нечем. Ну, он заявляет о том, что о том, что э, он заявляет о том, что он э, способен, э, он способен. Э, решить, как это, вот он планирует долгую войну, там, перевооружение, мы будем воевать долго, у вас нет ресурсов. Он пока в такой вязком, вязком варианте это все, про, все продвигает. Понятно. Ну пусть завязнет в этих своих вариантах и в сложившейся ситуации. Тарас, спасибо вам огромное за то, что находите время. Общайтесь с нами, делитесь своей аналитикой. Я напомню, что сегодня на мои вопросы отвечал Тарас Загородний, политтехнолог, автор телеграм-канала «Тарас онлайн». И подписывайтесь, пожалуйста, и на YouTube канал Тараса Загороднего. Ссылку мы дадим в описании, я попрошу наших режиссеров. Тарас, спасибо и до новых встреч. Спасибо, до свидания.